Мы вышли с Марчелина на прогулку. У нас хорошо, не жарко, так прохладненько. Ну, я в теплом костюме. Вон в каком костюмчике. Сейчас покажу. Вон в каком я костюме. У нас прохладно, хорошо. Так, что я хочу сказать. Вот как-то показывала я в видео клен. Красивый такой, раскидистый. И тут был ураган, и он сильно затрещал. А так как здесь парковка машин местных жителей, то быстренько приказали его убирать. Приехала служба соответствующая, и его убрали. Вот остались от него одни воспоминания. Ну, там видно, что серединка тоже выгнивала.